السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस ज़माने में अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी में तजदीद दीन के लिए भेजा। आपने हमें दीन की असल को Бисмиллахир-рахманир-рахим. उसकी हकीकी तालीम को Хазур говорит, करके दिखाया। Всевышний Аллах ниспослал в настоящую эпоху обетованного Мессию мир ему для обновления религий. गलत रवायात को दूर करने की नसीहत फरमाई। И он был верным и преданным слугой святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम Он прекрасным образом представил основы исламского учения हकीकी नमूना है। и дал наставление отдаляться от неправильных обычаев и нововведений. हमारे लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का नमूना भी बशर-ए-राह है। Одним словом, в настоящую эпоху он представил прекрасный образ учения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому образец, явленный обетованным Мессией мир ему, является маяком. रवायात पहुँचाई। Мы являемся счастливыми людьми, потому что наши почтенные люди и сподвижники обетованного Мессии мир ему передали нам предание обетованного Мессии мир ему. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बारे में Есть много людей, слышавших эти предания от своих прадедов, которые являлись сподвижниками обетованного Мессии мир ему. Эти сподвижники видели обетованного Мессию мир ему, и они получили пользу от пребывания в его обществе. इन रवायात की अहमियत Одним словом, эти предания очень важны. रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान की है। И Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, इन बातों рассказывая об этих преданиях, делал очень хорошие выводы и потом давал наставления общине. से बहुत सी नसीहत की और इस्लाम की बुनियाद Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые предания, о которых рассказал Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. В эпоху обетованного реформатора были живы многие сподвижники, и он привлекал внимание сподвижников и их родственников к тому, что они должны собрать предания, которые они слышали из уст обетованного Мессии мир ему, потому что они станут наставлениями для будущих поколений. И благодаря им они получат ответы на многие свои вопросы.
Однажды, во время Хазрата обетованного реформатора, в общине возникла смута, и он, привлекая внимание общины, рассказал о том, как мы можем остановить эту смуту. И он сказал, каждое короткое предание, которое мы получили от обетованного Мессии мир ему, могут помочь нам и спасти нас от смут. И он сказал, общине нужно больше уделять внимание тому, чтобы собрать предание обетованного Мессии мир ему. И члены общины должны собрать у сподвижников все, что они видели, и все, что они слышали от Хазрата обетованного Мессии мир ему. И каждый человек, который слышал от обетованного Мессии мир ему даже несколько слов, короткое предание, и он не передает его другим, поступает вероломно по отношению ко всем членам общины. Да, есть очень короткие повествования, но они бывают очень важными и приводят к очень важным выводам. В хадисах рассказывается, что однажды для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приготовили тыкву, и она очень ему понравилась. Сначала он взял одну дольку тыквы, и потом с удовольствием съел все приготовленное для него блюдо. И затем он сказал, тыква – очень хороший овощ. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, этот хадис содержит очень короткое предание, и некоторые мусульмане Ахмади, которые считают себя образованными людьми, будут говорить, для чего нужно было приводить этот пример с тыквой? Потому что нынешние образованные люди считают такие примеры очень простыми примерами, но это короткое предание принесло большую пользу исламу. Сейчас мусульмане погружены во многие порочные вещи. И в Индии на мусульман оказало влияние нахождение в обществе индуистов, и под влиянием индуизма они думали, что благочестивым является только тот человек, который употребляет простую пищу, и он не должен есть хорошую пищу. Этому правилу следовали все благочестивые люди и аскеты. И когда они видели кого-то, употребляющего хорошую пищу, они говорили, как он может утверждать, что он праведный человек? То есть они даже представить себе не могут, что праведный человек может употреблять хорошую пищу. Однажды первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, возвращался домой после урока, который он дал в мечети Акса. И когда он дошел до места, где сейчас располагаются офисы общины, там он встретился с бывшим членом местного совета, который был индуистом. И от кого-то он услышал, что обетованный Мессия мир ему употребляет в пищу плов и сладкое блюдо с миндальными лепестками. Хазрат обетованный реформатор рассказал, он не постоянно ел эти блюда, но когда их готовили, он употреблял их в пищу. Этот индуист сидел перед своим домом, и когда он увидел первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, он сказал, «Молви Сахиб, я хочу задать вам один вопрос». Первый халиф обетованного Мессии сказал, «Хорошо, задайте свой вопрос». Он спросил, можно ли употреблять в пищу плов и блюдо с миндалем? Хазрат первый халиф сказал, в нашей религии можно, и наша религия не запрещает это. Индуист сказал, я имею в виду, можно ли это употреблять в пищу благочестивым людям? Хазрат первый халиф сказал, в нашей религии это можно для всех, и в том числе для праведных людей. И больше вопросов у этого индуса не было. Хазрат обетованный реформатор говорит, посмотрите, какое возражение он придумал. Он хотел сказать,
как Мирза Сахиб может быть мессией Махди мир ему, если он употребляет в пищу плов и блюдо с миндалем? Далее Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: если бы сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявили высокомерие и не придали бы значения этому простому повествованию о тыкве, как сейчас поступают некоторые образованные мусульмане Ахмади, если бы они не рассказали хадиса о тыкве, то какое бы важное предание мы потеряли. А затем Хазрат Абитаван Реформатор рассказывает: однажды в пятничный день святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, одел на себя очень красивый халат и пришел в мечеть. Если какой-то человек говорит, одевать на себя грязную одежду является признаком святости, то мы можем прочитать ему этот хадис и объяснить ему, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в пятничный день привел себя в порядок и одел на себя очень красивую одежду. И, следуя его примеру, соблюдать чистоту, некоторые святые люди, такие как Шах Валиулла Мухаддас Техлеви, каждый день одевали на себя новую или чистую одежду. Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, по своей природе был очень простым человеком. И по причине большой занятости он не обращал внимания на многие вещи, поэтому иногда в пятничный день он забывал переодеться и сделать полное омовение. И в этой одежде он приходил на пятничную молитву. Эта простота была свойственна его натуре, и он не думал о том, что грязная одежда является признаком святости. Далее Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает: когда я начал брать уроки по хадисам Бухари у будущего первого халифа, однажды меня увидел Хазрат Абитаван Мессия мир ему, когда я, держа в руках книгу Бухари, шел на урок к будущему первому халифу. И он спросил меня: куда ты идешь? Я сказал: я иду к Молви Сахибу на урок. Обетованный Мессия мир ему сказал мне: задай ему также и мой вопрос. Есть ли в книге хадисов Бухари хадис о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в пятничный день совершал полное омовение и одевал на себя чистую одежду? Однако сейчас суфии считают, что чем грязнее будет человек, тем он будет святее, в то время как чем грязнее будет человек, тем дальше он будет удаляться от Бога. Поэтому наш шариат, закон Божий, обязует нас перед многими событиями совершать полное омовение и использовать благоволение.
и запрещает приходить в мечеть, употребив в пищу продукты, имеющие неприятный запах. Одним словом, от жизнеописания святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, люди получили пользу и будут получать. И также мир будет получать пользу от жизнеописания Хазрата обетованного Мессии мир ему. Поэтому нашей обязанностью является собирать события из его жизни. Один юноша мне сказал: «Я являюсь сподвижником обетованного Мессии мир ему. Я был очень маленьким, когда я видел Хазрата обетованного Мессии мир ему. Я ничего не помню, кроме того, что я взял его за руку и долго держался за нее, но спустя некоторое время он высвободил свою руку из моей руки и занялся своими делами». На первый взгляд это кажется незначительным преданием, но из маленького предания можно сделать большие выводы. Например, рассмотрим это событие. Оно показывает, что маленьких детей надо приводить на собрания почтенных людей, потому что в эпоху обетованного Мессии мир ему люди приводили своих детей на его собрания. И вполне возможно, что в будущем появятся такие люди, которые будут говорить: зачем приводить маленьких детей на собрания почтенных людей, ведь на них обычно обсуждают философские темы. Если у кого-то возникнут такие мысли, то это предание опровергает его мысли. И также мы получаем поддержку для опровержения его мыслей и в хадисах. В хадисах написано, что сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приводили своих детей, чтобы они находились в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Из этого предания, которое рассказал этот юноша, можно сделать еще один вывод. Если у кого-то есть дело, он должен освободить свою руку, потому что этот юноша сказал, что он долго держал Хазрата обетованного Мессию мир ему за руку, но спустя некоторое время Хазрат обетованный Мессия мир ему высвободил свою руку из его руки. Сейчас это кажется простой вещью, но вполне возможно, что наступит такое время, когда люди будут думать, что если кто-то взял святого человека за руку, то он не должен высвобождать свою руку и должен стоять молча. Но это предание будет опровергать их мысли и сообщит им, что эти мысли неправильные, потому что обетованный Мессия мир ему через некоторое время высвободил свою руку. Из этого предания становится ясно, что если у кого-то есть дело, он может с любовью высвободить свою руку, даже если за нее держится маленький ребенок. И такие короткие предания могут дать ответы на такого рода вопросы. Сегодня мы не понимаем важности такого рода вещей. Хазур поясняет, Хазрат обетованный реформатор говорил об этом тогда, когда многие сподвижники были еще живы. Далее обетованный реформатор говорит: но когда будет составлен ахмадийский фикх, свод законов, ахмадийский тасаввуф, учение о духовной практике и ахмадийская философия, тогда эти маленькие предания будут цитироваться как важные источники. И даже сегодня мы ощущаем их важность. И большие философы, когда они будут читать эти предания, будут прыгать от радости и говорить: да наградит Всевышний Аллах того, кто передал это повествование, потому что оно ответило на многие наши вопросы. И религиозные философы всегда будут искать ответы на свои вопросы в таких преданиях. И они не будут искать ответы на свои вопросы в других источниках. И они будут возносить мольбы из-за передатчиков этих преданий. И это событие, о котором рассказал этот юноша, похоже на событие, описанное в хадисе, в котором повествуется, что однажды, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершал земной поклон,
Его внук Хазрат Хасан, да будет доволен им Аллах, сел ему на спину, свесив свои ноги. В это время он был маленьким ребенком, и святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, не поднимал своей головы до тех пор, пока Хазрат Хасан сам не спустился с его спины. Если сейчас кто-то совершит такой поступок, то, возможно, люди будут говорить ему, что он недостаточно религиозен, и он придает большую важность ребенку, чем поклонению Богу. Но когда такие люди будут читать хадис, повествующий об этом событии, то они будут вынуждены признать, что они ошибались, потому что перед ними будет пример святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Но могут быть и такие люди, которые, даже прочитав об этом событии, все равно не будут молчать. Известен случай, произошедший с одним пуштуном, который прочитал книгу Кудури. Азур поясняет, в этой книге описаны различные события, объясняющие исламский фикх. И он прочитал в этой книге, что даже малейшие действия во время намаза делают его недействительным. После этого он начал читать сборник хадисов. И в одном хадисе он прочитал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, совершал намаз, поднимая ребенка, когда он делал поясной поклон, и опускал ребенка, когда совершал земной поклон. Когда он поднимался на второй ракат, он еще раз поднимал ребенка. Прочитав этот хадис, этот пуштун сказал, намаз святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, стал недействительным, потому что в книге Кудури написано, что из-за малейшего действия во время намаза намаз становится недействительным. Словно, по его мнению, создателем шариата является автор книги Кудури, а не святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Так что могут быть и такие люди, которые, несмотря даже на очевидные доводы, не принимают их. Но таких людей очень мало, ибо не должны думать, что если предание является коротким, поэтому не надо его передавать. Потому что есть разного рода небольшие события. Так, например, я видел, что обетованный Мессия мир ему шел, а потом сел на траву. Из этого предания можно сделать многие важные выводы. Затем Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает. Я помню, что обетованный Мессия мир ему пошел со своими друзьями в сад, и один человек постелил для него свою накидку на земле, и он сел на ней. А люди собрали тутовые ягоды, и потом они сели все вместе и поели их. Вполне возможно, что потом появятся такие люди, которые будут говорить, что употребление хорошей пищи – это неблагородное дело. Мы можем сказать таким людям, что вы ошибаетесь, потому что обетованный Мессия мир ему употреблял в пищу плоды тутовника. Вполне возможно, что придут такие высокомерные правители, которые будут считать ниже своего достоинства сидеть вместе с людьми на земле и есть вместе с ними. Мы можем им сказать, что обетованный Мессия мир ему сидел на земле вместе со своими друзьями и ел вместе с ними. И кто ты такой, чтобы считать унизительным для себя сидеть на земле и есть пищу вместе с другими людьми? Это короткое предание, но в будущем оно поможет решить религиозные, политические и общественные вопросы. Одним словом, Хазрат, обетованный реформатор, обращает внимание сподвижников на то, что они должны записать каждое слово и каждое действие Хазрата, обетованного Мессии мир ему, которое он сказал и совершил. Например, если какой-то человек видел, какую одежду одевал обетованный Мессия мир ему, он должен написать об этом и отправить это воспоминание в центр общины. И таким образом, после этого наставления Хазрата, обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, сподвижники начали записывать предания или начали их диктовать. Все эти предания были собраны в несколько томов и получили название «Реестр преданий». Они хранятся в виде записей, а сейчас начался их компьютерный набор, чтобы опубликовать их в виде книг. В них есть некоторые предания, которые противоречат другим ясным преданиям,
и мы не взяли эти предания. Богословы, которые работают с преданиями, иногда пишут мне: «Хазур, эти предания очень короткие, разрешите нам не записывать их, потому что они не имеют важности». Но когда я читаю эти предания, я понимаю их важность. Эти ученые проявляют слишком чрезмерную осторожность, но как бы то ни было, сейчас осуществляется их компьютерный набор, и, иншаллах, если Аллаху будет угодно, когда-нибудь они будут представлены общине. Далее Хазрат Обетованный Реформатор говорит: мы получаем большую пользу от этих преданий. Вполне возможно, что в будущем появятся такие люди, которые будут говорить, что не надо покрывать голову во время намаза. Но мы можем представить им эти предания Хазрата Обетованного Мессии мир ему и опровергнуть их мысли. Нет сомнения в том, что относительно этого есть хадисы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который обращает наше внимание на это. Некоторые люди не покрывают голову во время намаза, и они могут получить наставление из этих преданий, потому что есть много преданий, в которых рассказывается о том, как надо вести себя в мечетях и на других религиозных мероприятиях. Далее Обетованный Реформатор рассказывает: нет никакого сомнения, что есть хадисы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и что он был законодательным пророком, и нет никакого сомнения в том, что ближайший к нам посланник подтверждает хадисы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Как сейчас говорят, что самыми достоверными хадисами являются те, согласно которым поступал Абу Ханиф. В будущем люди будут считать достоверными те хадисы, согласно которым поступал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, а те хадисы, о которых он сказал, что они неправильные, люди будут считать недостоверными. Одним словом, слова Обетованного Мессии мир ему также важны, как и хадисы, потому что они станут критерием определения достоверности или недостоверности хадисов. Далее Хазрат Обетованный Реформатор говорит: некоторые из этих преданий являются такими, опубликование которых в настоящее время будет неуместным, но все равно их надо сохранить. И когда наступит подходящее время, их можно будет опубликовать. Например, есть такое откровение, в котором говорится, что могущество государства Великобритании будет продолжаться 8 лет, и потом оно ослабнет. Но это откровение не было сразу опубликовано, а было опубликовано по прошествии долгого периода времени. Некоторые говорят, что в этом откровении говорится о времени после смерти королевы Виктории. Но из этого откровения можно сделать разные выводы. Например, о том, что государство Великобритании будет ослабевать постепенно, но признаки его ослабления начнутся после этих 8 лет. Как бы то ни было, из этого откровения можно сделать разные выводы, и надо сохранять такие предания. Но публиковать их следует тогда, когда наступит подходящее для них время. Я думаю, что сейчас наступило такое время, когда мы можем завершить это дело, то есть собрать эти повествования. И, как я уже сказал, по милости Аллаха, мы сейчас стараемся завершить это дело правильным образом. Далее Хазрат Обетованный Реформатор говорит: мир сегодня очень сильно уважает имама Бухари. Он обрел это уважение благодаря сборнику хадисов о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому потомки их сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему должны передавать предания о нем другим людям. Если их достоверность будет доказана, то они будут внесены в реестр преданий. Вполне возможно, что те предания, которые внесены в реестр, не полные, а те предания, которые сохраняются в семьях сподвижников, более полные. Поэтому они должны записать их, и их следует отправить в центр общины. Далее Хазрат Обетованный Реформатор говорит: вполне возможно, что в будущем, когда будущие поколения будут получать ответы на свои вопросы благодаря этим повествованиям, они будут возносить мольбы за их передатчиков.
Я видел, что иногда в таких случаях непроизвольно возникает сильное желание вознести мольбы за передатчиков этих повествований. Вчера мне нужно было найти в Священном Коране один аят с помощью книги «Поисковик по Корану». Раньше я думал, что мне придется долго искать этот аят, но с помощью этой книги я нашел его очень быстро, и я неосознанно в течение 2-3 минут возносил мольбу за составителя этой книги и молил Аллаха, да возвысит Всевышний Аллах его степени в раю, потому что благодаря его труду я нашел этот аят. В настоящее время с помощью компьютера искать аяты Священного Корана стало очень легко. И люди возносят мольбы за тех людей, которые создали эти программы. Каждое предание содержит в себе различные научные аспекты и воспитательные аспекты. Некоторые слова обетованного Мессии мир ему дают толкование Священного Корана, а некоторые содержат в себе толкование хадисов, и каждый мусульманин Ахмади, который будет слушать эти предания, получит от этого пользу. И они обязательно будут возносить мольбы за тех людей, которые собрали эти предания. Одним словом, собрание преданий является очень важным делом, но иногда люди не придают этому важность. Я помню, говорит Хазур, что когда я в своих проповедях начал читать предания обетованного Мессии мир ему, то потомки из сподвижников обетованного Мессии мир ему стали записывать предания, которые они слышали от своих предков, и отправлять их мне. Им надо отправлять свои предания в офис Вакалити Ишаат издательского отдела. В нем есть специальная группа людей, которые этим занимается. И эти предания будут переданы им. Сейчас я расскажу об одном событии, которое содержит в себе ответы на некоторые вопросы нашего времени. Хазрат обетованный Мессия мир ему в начале своей жизни очень сильно беспокоился о развитии ислама и всегда желал, чтобы мусульмане исправляли свои практические действия. И самым важным в этом деле является поклонение Всевышнему Аллаху, то есть совершение намаза. Поэтому он организовал мусульман Кадьяна для совершения коллективного намаза в мечети. Богословы обвиняют обетованного Мессию мир ему в том, что он, упаси Аллах, принес новый шариат, однако обетованный Мессия мир ему призвал людей к совершению коллективной молитвы еще до получения сана обетованного Мессии мир ему, и он всех призывал в мечеть, потому что они совершали там коллективный намаз. Такого же рода обвинения выдвигают против Хазрата обетованного Мессии мир ему и нынешние богословы. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает: но среди тех людей, которых он призывал к совершению коллективного намаза в мечети, было много земледельцев, и они были бедными. И они говорили: совершать коллективный намаз является делом богатых людей, а не нашим. Мы должны зарабатывать себе на жизнь или совершать намаз. Если мы не будем зарабатывать себе на жизнь, то мы будем голодать. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: хорошо, вы приходите на коллективный намаз в мечеть, и после него я предоставлю вам пищу на 1 раз. И после того, как он сделал это объявление, 25-30 человек стали приходить на коллективный намаз в мечеть, но затем, по прошествии времени, некоторые люди стали проявлять лень и не приходили на намаз, а приходили только на ужин.
и Хазрат, обетованный Мессия мир ему, перестал их кормить. Посмотрите, ради чего он проявлял это страстное желание. Чтобы люди приходили в мечеть для совершения коллективного намаза, он проявлял его ради того, чтобы стал виден облик истинного ислама. И Всевышний Аллах выполнил это желание. В Кадьяне сейчас есть 4 мечети. Хазур поясняет, это было во времена обетованного реформатора. Далее он говорит, 2 из них очень большие, и в них 5 раз в день совершаются молитвы, и они всегда наполнены молящимися. Одним словом, нам необходимо всегда помнить об этом желании Хазрата, обетованного Мессии мир ему. Он всегда призывал людей к коллективному намазу и до своего притязания на то, что он является Мессией Махди, и после него. И он всегда призывал людей к тому, чтобы они оживляли мечети. По милости Всевышнего Аллаха мы повсюду строим мечети, но я получаю жалобы из некоторых мест, что люди не посещают мечети так, как они должны их посещать. Жители Рабвы и Кадьяна всегда должны оживлять свои мечети, и мусульмане Ахмади в других местах тоже должны стремиться оживлять свои мечети. В этом предании мы найдем также ответы и на второй вопрос, почему в мечети или возле мечети организуются различные игры. И некоторые люди говорят, что люди приходят на различные мероприятия в мечети, чтобы поесть, а не ради совершения намаза. Это является скверным подозрением. Некоторые наши молодые миссионеры, которые любят заниматься спортом, организуют различные спортивные мероприятия в больших залах и на открытых площадках. И они собирают на них много молодых людей, а когда наступает время намаза, они обязательно совершают намаз в мечетях. И поэтому возражение о том, что нельзя строить спортивные залы рядом с мечетями или нельзя организовывать различные мероприятия, после которых людей угощают пищей, являются неправильными возражениями. Потому что правильность этого доказывается деяниями Хазрата обетованного Мессии мир ему, и в этом нет ничего плохого. После совершения пятничного намаза я проведу намаз джаназа Гаи по 2 умершим. Имя первого из них – Аль-Хадж Якуб из Ганы. Он скончался 30 августа 2015 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ему было 100 лет. Он жил в одном из центральных районов Ганы. Его дед был христианином, и когда он женился во 2-й раз, он был отлучен от церкви, принял ислам и начал поклоняться единому Аллаху. Затем он собрал деньги, чтобы совершить хадж. В это время он стал мусульманином Ахмади. И когда главный миссионер сказал ему, что нужны деньги для строительства Ахмадийского центра, и они сейчас собирают пожертвования на него, он все свои деньги, которые он собирал для хаджа, пожертвовал на строительство центра общины и мечети. Он совершил это пожертвование в городе Салт-Пойнт в Гане, и после этого Всевышний Аллах даровал ему долгую жизнь, и он отправил в хадж своего внука. Аль-Хадж Якуб Сахиб был очень искренним, трудолюбивым и регулярным совершающим пожертвования
ради Аллаха. Когда третий халиф обетованного Мессии назначил Молви Абдуль-Вахаба Сахиба главой общины Ганы, он дал ему наставление, что надо ускорить дело проповедования. Аль-Хадж Якуб Сахиб предоставил свою машину проповедникам. На этой машине была написана «Ассоциация проповедников Ахмадийской мусульманской общины». И они всегда использовали эту машину в своей проповеднической деятельности. Еще одним его хорошим качеством было то, что он всегда строил мечеть там, где создавалась община новообращенных мусульман Ахмади. Он всегда заботился о миссионерах и людях, посвятивших свою жизнь служению религии. Двое его детей являются миссионерами. Один из них по имени Ибрагим бин Якуб является главным миссионером общины в Тринидад и Тобаго. Второй его сын является местным миссионером, его имя Нурудин Бабанг. Он работает в северном районе Ганы. Якуб Сахиб посетил Раву. Он был муссией, и все деньги, которые он завещал пожертвовать, он пожертвовал еще при жизни. Когда я был в Гане, я заметил, что он был очень эмоциональным проповедником. Он всегда был готов служить общине, он был жизнерадостным и смиренным человеком. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его потомки продолжали его благие деяния. Имя второго покойного, по которому будет прочитана молитва, Джаназа Гаиб, заупокоенная молитва в отсутствии тела покойного, Маулана Фазл Иляхи Башир, который был давним служителем общины. Он скончался 3 августа 2015 года, но из ошибки офиса я не смог прочитать его молитву Джаназа. Он скончался в возрасте 97 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он родился в 1918 году в доме Карам Иляхи Чимы Сахиба. И он посвятил свою жизнь служению общины 24 ноября 1944 года. 3 июня 1946 года он пришел в Кадиян и вышел на пенсию в 1978 году. И через год его отец Джалалуддин Сахиб тоже принес обет верности. Его отец очень сильно любил Ахмадийский халифат, и он получил наставление от Всевышнего Аллаха. Когда скончался первый халиф обетованного Мессии, он сразу принес обет верности второму халифу обетованному Мессии, потому что ему во сне было сообщено о том, кто будет вторым халифом. Фазл Иляхи Сахиб завещал на нужды общины 1/8 часть своего имущества. Он сказал: «Когда я был еще маленький, моя мама привезла меня на Джалсу Салана, ежегодное собрание общины в Кадиян. Это было в 1919 или 1920 году. В женском шатре с докладом выступил Хафиз Гулам Расул из Вазирабада. И в своем докладе он сказал: «О женщины, мы становимся старыми, и для служения религии нужны новые люди, и поэтому посвящайте своих детей служению религии и отправляйте их на учебу в Кадиян». Во время этого доклада моя мама дала обещание Богу, что она посвятит меня служению на пути Аллаха. И когда в 1931 году я закончил 7 класс школы и хотел поступить в 8 класс, мой отец напомнил мне об обещании моей матери и сказал: «Если ты хочешь получать мирские знания, то я могу помочь тебе в этом. И у меня есть возможность потом устроить тебя на работу в качестве районного налогового инспектора». В то время это считалось очень важной работой. Но он сказал своему отцу: «Я хочу посвятить свою жизнь служению религии и хочу поехать в Кадиян, Даруль Аман, обитель мира».
23 февраля 1947 года он прибыл в порт Момбаса Восточной Африки. Вместе с ним были миссионеры Мир Зияулла Сахиб, Маулви Джалуддин Сахиб, Камар Саид Валиулла Шах Сахиб, Хаким Мухаммад Ибрахим Сахиб, Маулви Аянаятулла Сахиб. Главным миссионером Восточной Африки в то время был шейх Мубарак Ахмад Сахиб. Покойный Маулана Фазл Иляхи Башир долго работал в Кении, в Сурьяне, в Гаяне и в Иране. И после этого он работал в главном офисе общины Садр Анджуман Ахмадия и в офисе Тахрики Джадид. Когда третий халиф обетованного Мессии создал комиссию с целью совершенствования правил завещания, он назначил его членом этой комиссии. Маулана Фазл Иляхи Башир написал 11 книг на арабском, английском и французском языках. Он был женат дважды. Первой его женой была дочь Чодри Мухаммад Дин Сахиба из Сиалкота. Вторая его свадьба состоялась на острове Маврикий. Он сам написал о том, как Всевышний Аллах слышал его мольбы. Он написал: «Однажды, когда мне было 10-12 лет, моя мама очень сильно заболела, и не было никаких надежд на ее выздоровление. Когда я подумал о том, что моя мама умрет, мое сердце замерло, и я вознес мольбу: «О Бог, неужели ты лишишь меня моей мамы, когда я еще так мал?» Спустя некоторое время мой папа вышел из дома и сказал: «Фазл Иляхи, твоя мама выздоровела». Он работал в Кабубире в Палестине. Шариф Оди Сахиб пишет: он работал в Палестине с 1966 по 1968 годы, и потом с 1977 по 1981 годы. И он работал здесь с большим усердием, проявляя большое трудолюбие. Он ходил по домам членов общины и давал им уроки по священному Корану и Тафсиру. И он улучшил организационную систему Ахмадийской школы в Кабубире. Он часто совершал служебные поездки с целью проповедования. Он ездил в разные места и раздавал брошюры общины. Я в то время был маленьким и часто ездил с ним в проповеднические поездки, и я многому научился у него. Он был очень трудолюбивым человеком и был примером служения религии. У Хазрата Обетованного Мессии мир ему есть откровение: «Ты тот уважаемый человек Мессии, который не тратит напрасно время». Он всегда держал в поле своего зрения это откровение и никогда не тратил напрасно свое время. Он издавал газету «Аль-Бушра» на арабском языке. Он сам писал статьи в эту газету, сам их редактировал и сам издавал ее. Первый кирпич в фундамент мечети Кабубира положен им. В 1940 году его отец Карам Иляхи вышел на пенсию, и в их доме появились финансовые затруднения, и он не смог платить деньги за обучение в медресе Кадияна. Его пригласил к себе директор и сказал: «Если в течение 7 дней за тебя не будут заплачены деньги, то мы исключим тебя из медресе». После этого он сам перестал посещать медресе. Мирза Насир Ахмад, будущий третий халиф обетованного Мессии, пригласил его к себе и спросил: «Почему ты не посещаешь медресе?» Он сказал: «У меня нет денег, поэтому из-за стыда я перестал его посещать». Мирза Насир Ахмад Сахиб сказал: «Я дам деньги на твое обучение». Но он сказал: «Я не беру милостину, дайте мне эти деньги в долг». И таким образом он продолжил свое обучение. С 1940 по 1942 годы он находился в очень трудном финансовом положении и часто голодал. Он написал: «Однажды я ничего не ел в течение 56 часов, но я никому ничего не сказал. И по прошествии 56 часов Всевышний Аллах накормил меня. После этого я голодал еще 48 часов. Возможно, это голодание было моим воспитанием от Всевышнего Аллаха, потому что в будущем мне пришлось часто голодать во время проповеднической деятельности в Африке. Я ел только то, что давал мне Аллах. И я никогда не гордился своим служением религии». Сегодняшним людям, посвятившим свою жизнь служению религии, надо поступать так же. По милости Всевышнего Аллаха, сейчас состояние общины такое, что миссионерам не приходится голодать.
Он всю жизнь стремился снискать довольство Всевышнего Аллаха. Он посвятил свою жизнь служению религии после окончания 10 класса. И он всегда поступал согласно обещанию, что он будет отдавать предпочтение религии перед миром. Его внучка написала: «Дедушка очень мало рассказывал о трудностях, которые сопровождали его в проповеднических поездках. Но однажды он сказал, что когда он собирался ехать в проповедническую поездку, он готовил себе 2 лепешки. Одну лепешку он съедал на завтрак, а вторую брал с собой. И в пути он питался этой лепешкой, иногда запивая ее водой, иногда чаем. И жители Африки тоже подтверждают, что он всегда готовил 2 лепешки и таким образом совершал проповеднические поездки». Миссионер Суринама пишет: он был миссионером в Гвиане с 1970 по 1972 год. В это время он часто приезжал в Суринам. 25 апреля 1971 года он открыл первую историческую мечеть в Суринаме. В то время положение в Суринаме было очень тяжелым, но он прожил его с мужеством и терпением. В то время образовалась группа людей, которые вышли из обета верности обетованному Мессии мирому. Они называли себя группа Хаджи Исмаила и создали очень большие проблемы для общины. Они прилагали все свои силы к тому, чтобы земля мечети не была зарегистрирована как земля общины. Но Маулви Сахиб противостоял им и очень активно служил общине. И он всегда очень подробно писал обо всем в центр общины. В 1972 году он написал 3-му халифу обетованного Мессии: в Суринаме община построила мечеть и миссионерский центр. Но в Гвиане мы пока не смогли этого сделать. Там есть наш миссионер с 1912 года, и в моем сердце есть большое желание, чтобы мы построили мечеть в Гвиане. लेकिन एक बात उन्होंने बताई कि जब तबलीग के लिए जाते तो सुबह 2 रोटियां बना लेते, एक सुबह खा लेते और दूसरी साथ बांध लेते, रास्ते में कहीं भी पानी या चाय किससे खा लेते। और इसकी तस्दीक जब अफ्रीका में रहे हैं तो वहाँ के लोगों ने भी की कि इस तरह 2 रोटियां बनाते थे और निकल पड़ते थे सफ़र पे तबलीग के। सूरीनाम के मुबल्लिग लिखते हैं कि 1970-72 में इनको मुबल्लिग सिलसिला गियाना की हैसियत से खिदमत की तौफीक मिली और सूरीनाम के मुतअद्दिद दौरे किए अपने मुख्तलिफ जगहों के। 25 अप्रैल 1971 को जमात की पहली मस्जिद के इफ्तार की तारीखी शहादत हासिल की। मौसूफ ने इंतहाई नामसाद हालात में बड़े सब्र और हौसले के साथ यहाँ वक्त गुजारा। गैर मुबाइन की मुखालफत के अलावा उस वक्त वहाँ गैर मुबाइन भी बहुत ज़्यादा हैं। Миссионер с острова Вамейки пишет: когда его сюда прислали, община находилась в трудном положении. В 1954 году некоторые люди перестали слушать Башируддин Абдулла Сахиба. И таким образом община разделилась на 2 части. Одна часть общины вышла из подчинения халифу общины, и они создали свою отдельную ассоциацию. Второй халиф обетованного Мессии написал Маулви Сахибу Фазл Иляхи Баширу: вы должны немедленно приехать из Палестины на остров Маврикий. Когда он приехал, эти люди, которые вышли из общины, написали жалобу на него в миграционную службу. Но государство разрешило ему въехать в страну, потому что у него было гражданство Великобритании. Он с мудростью разобрался в ситуации и начал проводить намаз в мечети. И постепенно те люди, которые остались с халифом времени, начали совершать коллективный намаз в мечети. В это время он женился там на 2-й жене. И, как я уже сказал, он написал там несколько книг на французском языке. И по милости Всевышнего Аллаха он спас общину от смуты и собрал общину под единым руководством. В последние годы жизни, когда он жил в рабстве, у него всегда было сильное желание совершать пятничную молитву в мечети Мубарак.
Один человек всегда привозил его на машине в мечеть Мубарак, и он всегда ждал его возле своего дома, сидя на стуле. И он делал это для того, чтобы ему не пришлось ждать его, и они сразу ехали в мечеть. И он по мере своих возможностей всегда помогал бедным людям. Однажды один бедный человек написал ему: «Вы всегда присылаете деньги для обучения моего сына, но в этот раз мы нуждаемся в большей сумме, чем вы обычно нам присылаете». У себя дома он никому не говорил, что он кому-то помогает. Это письмо случайно увидела его невестка, и тогда они узнали, что он тайно помогает бедным. Его невестка написала: «Однажды я сказал ему: расскажите мне о событиях, которые произошли с вами во время проповедования». Он сказал: «Хорошо, я расскажу тебе об одном событии. У меня была одна привычка. После совершения утреннего намаза, когда еще было темно, я выходил в путь для проповедования и всегда возвращался домой вечером. Однажды, когда я вернулся домой вечером, я увидел, что возле моего дома собралось много людей. Я начал волноваться, почему так много людей ждет меня. И когда они издалека увидели меня, они закричали: «Маулана Сахиб, мы поздравляем вас». Я спросил: «С чем?» Они сказали: «Утром, когда вы вышли для проповедования, вас сопровождал лев. Иногда он шел перед вами, а иногда позади вас. Мы в то время работали в лесу и видели это собственными глазами. Поэтому мы поздравляем вас с тем, что Бог спас вас от этого льва». Он регулярно совершал молитву тахаджуд, и во время намаза он всегда рыдал. Другие миссионеры тоже много написали о нем. Я рассказал лишь о некоторых событиях из его жизни. Но то, что рассказано о нем, это все правда, и в этом нет никакого преувеличения. Он очень сильно любил Ахмадийский халифат и был уповающим на Аллаха. Он был очень мужественным и терпеливым человеком, и ощущал боль за религию, и всегда отдавал предпочтение религии перед миром. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю и сделает так, чтобы его близкие продолжали совершать его благие деяния. बड़े तहज्जुदगार थे, बड़ी दिक्कत से नमाजें पढ़ने वाले। और बहुत से मुबल्लिगीन ने, दूसरों ने इनके बारे में हालात लिखे हैं, और हकीकत में ये बड़े मुतवक्किल इंसान, बड़े वहीमत, साबिर और दीन का दर्द रखने वाले, दीन को दुनिया पर मुकद्दम करने वाले जो भी वाक़यात बयान हुए चंद एक, इनमें कोई मुबालगा नहीं है। खिलाफत से भी इनका बेइंतहा ताल्लुक़ था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे और इनकी औलाद को भी नेकियों पर कायम रखे। Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر